Что вы так? Ну, а так? Так лучше. Солнце. Э, у вас разве не вечер? Ну, 7 часов. Бавария, да? Солнце. Бавария, да. Добрый. Нюрнберг. Так. Да. А? Прям город процесса. Да, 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 да. Сколько жил здесь. Рядом, главное, ну, километра два от меня это, это здание суд, где бы был. А? Ходили? Вот, через года три или четыре, сколько здесь жил, дай, думаю, пойду схожу. Бля. И как? Вообще, ну, сходил, посмотрел там все. Вообще, что вот по телевизору показывали, вообще, Маленькая, маль, маленькая, маленькая такая. Маленькая маленькая, да, я знаю, маленькая. По да. ощущениям, как будто по телевизору там огромная. Зашел туда, там ну вообще маленькая. А откуда переехали э, в Германию? С Латвии. А, вы латыш? Просто написано Россия. Да нет, я не латыш, я латвиец. Аймсо, сори. So <laughs> Ничего. Я, ну, в силу своей легкой эстетической недоразвитости могу делать ошибки и извиняюсь за них. Ну, это ничего страшного. У меня это как-то до лампочки. Я, что из латвий, что латвий. Я из Украины, из города Харьков. Ну, не был, не был. В Харькове не был. На Украине так был. В футбол поигрывал. В Латвии, э, в Латвии, в Латвии. Разве была какая-нибудь команда высшей лиги из Латвии? Я в Латвии, ну, в, в, ну, про Советском Союзе не было, конечно. Далгова была в первой лиге. Даугова в первой лиге, да. Была, была. Меня приглашали, я не поехал. Я, я поехал в Казахстане, 12 лет в Казахстане играл. Потом вернулся, когда Союз развалился, я вернулся в Латвию, и там еще лет. Семь, восемь, а может, десять играл. А когда вы... Да, лет десять 10... Когда вы последний раз на Латвии были? В конце января. Часто ездите, да? Пока жена, жена была жива, раз в три месяца ездил. Ну, сейчас два раза в год езжу. Дети, внуки остались. А жена в Латвии жила, Да. Да. А скажите, вот вы употреблели. О, ну да, это печально, конечно. Мои соболезные. Да. А скажите, Спасибо. вот вы употребили, употребили словосочетание на Украину? Это просто ошибочно? Нет. Вы считаете, что ездят на Украину, да? Да. Вы... Я всю жизнь так говорил, на Украину, угу, угу. все время, всю жизнь ну, так хорошо, говорил. Хорошо, я тогда буду говорить на Латвию, если вы не против. Да, без проблем, но на Латвию никто никогда не говорил. А я говорю, на Латвию. Ну, говорите. На, на Украину как-то это было принято мне лет 60, я... Все время говорил на украине. Ну, если вы... Я понимаю, что вы, конечно, не русский человек, и норма русского языка для вас может быть и не родные. Я, э... да, я не русский, я хуже, я старовер. Кто? Старовер. Это в кого это вы верите? Вот, русские люди разделяются на православных и староверов. Вот, дали ему год. На староверов. И... Да, это когда Петр Первый начал рубить бороды. И вот люди старой веры, кто за Урал, кто в Казахстан, кто в Европу. Мои деды поехали в Европу. Лучше лучше, в бы, лучше, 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 бы за Урал, мне кажется. Все-таки на родине всегда же лучше, согласитесь. Ну, Там и стены а я родина Латвии. Кому? Моя родина Латвия. Кому за Урал родину? Ну, не знаю. Я там был, но не жил. Я в Казахстане жил и в Латвии жил, в России не жил. А вот когда вас депортируют из Германии или из Латвии, например, а ведь все равно же депортировать, с такими-то взглядами. Почему? Ну, староверов не любят. Почему? Не любят в Латвии староверов. Здесь... В Латвии, да, в Германии здесь поселения большие, я Ничего, ничего, это дойдет и до Германии, когда-то доходит и до Европы. Европа все делает медленно. В том-то и... Но... Том -то и прелесть старой доброй бабушки Европы, что она делает все медленно, здесь... но очень надежно. В Германии очень. На моей... Сколько? у меня было три работы на трех фирмах. Без проблем вообще. Mm -hmm. Вообще mm -hmm. без проблем. Mm -hmm. И с украинцами мы жили вместе. И вот у меня соседи сейчас украинцы, mm -hmm. мы как-то дружим. Mm -hmm. Без проблем. Я понимаю, понимаю. Безусловно, всегда приходится находить оправдание собственным убеждением шовинистическим. Я даже не буду с вами спорить. Конечно, люди же второго сорта в Украине живут. А Украина не страна, естественно не государство, поэтому на Украину. Почему? Не знаю, а, потому, почему? Что норма нет, языка, нет. потому что норма русского языка э, подразумевает э, предлог в при э, использовании его в э, сочетании с государственным образованием. А предлог на территориальном ⁇ это правило русского языка. Это правило русского uh -huh. есть везде и написано, что по правилам, как принято было говорить, так, так и идет сейчас. Нет, почему-то на почему-то на посольстве, по почему на посольстве э, Украины в Российской Федерации было написано посольство Украины в Российской Федерации, а почему-то на посольстве <звук> России в Украине было написано посольство России в Украине, а не на Украине. Ну, Как-то так. Я говорю, как как я. Вы говорите, как безграмотный человек. Да я было. Я понял. Я же, я -го года, же сделал скидку. Я же сделал скидку. же скидку на то, что вы, вы старовер. Я же сделал скидку на то, что вы старовер. Как бы поэтому и попытаюсь вас, так сказать, не в новую веру агитировать, но хотя бы в великий могучий русский язык. Я понимаю, что вам трудно. Ну... Нет. Что великий, это вам? Как что раз что раз это вам? Что это вам? как раз и говорит. Правильно. Что я на понимаю, что. Так и я и понимаю, что вам трудно на до сих языке. Я прекрасно понимаю, я что с первого. Я прекрасно понимаю, что с первого раза до вас не доходит. Любой старовер, ну, если вы остались еще во временах Петра так Первого, я понимаю, что мне еще лет 300 языке. придется на вам объяснять. На, на украинском на языке в Украину. Это, это без проблем. Вы сейчас оба эти слова, словосоч... оба эти слова сочетания сказали на русском языке. Так вот, я вам как староверу, я понимаю, что это будет трудно, что 300 лет э, задержка в развитии языковом, умственном и э, э, религиозном, она очень сильно влияет на последующее. Опять встречаю опять встречаю. Так вот, И все надо перевернуть. Так вот, я вам, но, я вам но, сообщаю, я с вами, я с вами говорю по-русски. Я а с вами ли? говорю по-русски. А И ли? согласно правил а русского ли? языка. А, а чего ты? Что, слабачок? Все, слабачок? да? Нормальный русский. Латыши, вот, пожалуйста, познакомьтесь. Экземпляр этой паскуды, что будет э, московские прапоры э, вишать над э, Рыгой, если сможет. Нюрнберг. И вы познакомьтесь. Німеччина. Мені здається, що е, такі паскуди потребують на увагу. Нюрнберг. Ну, ну насправді воно написано було Нюрнберг.